Всем привет, друзья! Сегодня речь пойдет о дверной ручке, такой простой примитивной вещи, но когда они начинают скрипеть, пищать, это немножко напрягает, так же как скрипучие двери, шарниры и так далее. Давайте будем смотреть. Вот это наша с вами ручка, вот я нажимаю. И где-то здесь происходит вот этот скрип. Давайте посмотрим, что с ней делать. Как-то его здесь. Итак, друзья, что я сделал? Я открутил вот эти вот кольца. Одни наложены здесь. И значит здесь. Вот так вот на ручке нагревается. И потом там резьба, оно прикручивается. И давайте смотреть дальше. Здесь мы видим, значит, шурупы. Здесь и здесь. Это закручено с обратной стороны. Это, значит, тоже. И эти, значит, с этой стороны. Сейчас мы это попробуем вытащить. Видите, скрипит. И потом уже нам надо добраться до самого замка. Там уже сам замок будем смотреть. Итак, наш с вами замок, значит, остается внутри двери. И сейчас откручиваем этот болт и этот нижний. И потом уже весь замок, значит, можно вытаскивать. Давайте. Ну вот, смотрите. Замок снятый. Нажимаю. Что-то, значит, внутри, вот здесь, ну, цепляет, где-то трется. И получается скрип. Для начала предлагаю это дело смазать. И потом посмотрим. Итак, дело сделано, все смазано. Теперь слушайте. Уже лучше, намного. Ну, чуть-чуть еще есть такой легкий. И смотрите, еще раз я смазал. Давайте проверим. По-моему, отлично. Совсем прям без звука оно не может быть. Это все-таки идет трение механических запчастей. Там пружинка стоит, потом вот этот вот, значит, язычок. И все. Давайте будем собирать. И потом уже при сборке, после сборки будем смотреть всю конечную работу. Все, я все собрал. Теперь давайте посмотрим, значит, результат. Вот беру за ручку, держусь, пускаю вниз. Тихо, абсолютно тихо. Это все круто, все закрывается. Все хорошо работает. Так что, кому понравилось, ставьте лайк, пишите комментарии. Если сталкивались тоже с таким же, ничего в этом сложного нету. Всем здоровья. Всем здоровья, всем всего хорошего. Все, всем пока. Давайте, до следующих видосов. Пока.